Всем привет! Давно хотел рассказать еще об одном минусе Toyota. Это тормозные колодки. С самого первого километра машина, для начала скажу, машина пришла в ноябре ко мне, то есть уже было холодно. Не знаю, как она ездит летом там. Она ездила в тепле только в Таиланде, наверное. Вот, так колодки, в общем, скрипят с первого километра. Скрипят очень странно, то есть скрипят на холодную в самом начале движения. Поскрипят немножко, потом то ли разогревается, то ли что, и больше не скрипят. Сейчас попробую звук показать. Ну, думаю, было слышно.